Здравствуйте, друзья! Мы находимся в Амстердаме, на одной из площадей. Меня зовут Боря. Я надеюсь, вы меня не забыли. Я записываю вам тут новогоднее поздравление. Сзади меня елка. Местная, она не совсем еще украшена, но я думаю, пойдет. Вот. Я в каком ключе хочу сказать. Прошел уже почти год с тех пор, как я покинул Киев. На нашу судьбу выпало много испытаний за этот год, но я думаю мы их с честью преодолеваем. Вот эти испытания нас не убили, сделали нас только сильнее и сплотили нас. Вот. Я думаю, что с этим базисом мы способны перевернуть в дальнейшем горы. Хотел еще сказать, что очень по всем скучаю. Скучаю по нашему киевскому офису. Думаю, он стал еще дружнее, еще веселее сейчас. Скучаю, конечно же, по Киеву, по трем ступенькам и по прочим мелочам ежедневного быта. Всю эту скуку я просто так не оставлю. Я думаю, я тоже буду почаще приезжать к вам. Буду в режиме личных встреч делиться с знаниями, новыми веяниями. Ну и лично буду смотреть, чтобы у вас все было хорошо. Вторая часть моей, моих поздравлений посвящена будущему, Вот я думаю, в следующем году нас ждет много новых интересных технологий, много новых проектов. По крайней мере, в будущем здесь в Амстердаме жду я вас. Поэтому, если что, приезжайте в командировки, так вот рад вас видеть. Буду рад научить тут вас плохому и не только. Друзья, в заключительной части своего маленького видео поздравления я бы хотел коротко коснуться темы пожеланий. Вот, хотел бы пожелать вам счастья, крепкого здоровья, семейного благополучия, радости как можно больше, спокойствия, гармонии какой-то. Вот, ну, хочу напомнить, что обычно в жизни все это приходится брать самому, чего вам и желаю. Привет, Леви -Деви. Я знаю, что вы там сильно за меня переживаете, ибо в Австралии действительно все бывает. То пауки на центральной площади христианских детей покусают, то террористы нехристианские толпами нападают. Чайки тебе вообще звери. Могут отнять сэндвич без оглядки на вероисповедание. Спешу вас успокоить, у меня все хорошо. Работаю в небольшом голландском банке. Вон там, третье здание слева. Скучаю за вами, конечно, так что будете у нас на Колыме, заходите в гости, буду рад. Ну или на крайняк пишите в фейсбучек. Ну и, конечно, Merry Christmas and Happy New Year. Чуть не забыл, Наташа, Happy Ханука с наступающим праздником. Я в Лиге 9 работаю уже 6 лет, почти 6 лет. За это время произошли самые важные события в моей жизни, как профессиональные, так и личные. Чего я вам желаю? Живите полной жизнью, это очень важно. В Амстердаме я уже живу, работаю больше года. Забыла совсем, как выглядит снег и наличные деньги. Тут нет ни того, ни другого. Привыкла уже к тому, что можно за полчаса доехать на работу из другого города. И что абсолютно все можно купить, решить и сделать в интернете. Ну и самое главное, здесь понимают мою фамилию, чем Паша похвастаться не может. Я очень рада, что у меня есть возможность с вами работать и общаться по работе не только. Я надеюсь, в следующем году будет такая возможность у меня тоже, и что мы с вами видимся в Киеве или в Амстердаме. И самое главное, я хочу вас поздравить с наступающими праздниками, пожелать вам мира и спокойствия. Это самое главное сейчас в семье, вашей семье и близким вашим и позитивных событий, а если будет не позитивные, то принимать их как возможность что-то изменить или чему-то научиться. Всего самого лучшего, и до встречи в новом году. Пока! Деви 9 привет! Вы замечательные, вас очень не хватает, очень за вами соскучилась. Хочу поздравить вас с наступающим Новым годом, желать вам интересных проектов, сговорчивых заказчиков и всего самого наилучшего. Крепко целую и обнимаю. С Новым годом!